Так назвал он свою последнюю книгу. И жизнь его, полную опасности и труда, можно сравнить с таежным костром, дающим людям свет и тепло. Более 30 лет водил он свои экспедиции по неведомым тогда хребтам и тайге Забайкалья, Крайнего Севера, Дальнего Востока, и путь их лег на карты Родины. Писателем стал поздно, когда ему было за 50. Он вспоминал: труд исследователя всегда был тяжким испытанием. Ему посвятил я свою жизнь, но не подозревал, что написать книгу куда труднее. Порой у меня охватывало разочарование. Я готов был бросить свою работу, и только долг перед своими спутниками заставлял меня взяться за перо. И он рассказал о них. И эти книги принесли ему мировую славу. Родился Федосеев в станице Карданикской, в предгорьях Кавказа, и еще мальчишкой исследовал его пещеры и леса. Это угрюмый лес моего детства научил меня любить природу, ее красоту, первобытность. Меня влекла все поглощающая страсть, неутомимое желание проникнуть в неисследованное. Хребты Становой и Джугдыр, горные пространства восточного Саяна, таежные дебри северного Забайкалья и Охотского побережья стали доступны благодаря многолетним геодезическим экспедициям Федосеева. На карте восточных районов нашей страны перестали существовать белые пятна. Следопытом, художником, ученым. Наблюдение за жизнью животных и растений в этих забытых, неизведанных человеком краях я считал священной обязанностью, хотя это к моей работе отношения не имеет. И каждый вечер, после трудных переходов, записывал он в дневник забавные и рискованные встречи с таежными обитателями. Редко кто умеет так увлеченно и живо рассказать о звере или птахе лесной, как умел он. Улкиткан, Эвенк. Этот удивительный старик был другом и проводником Федосеева, стал героем многих его книг. Кинохроника сохранила нам облик живого Федосеева и его беседу с одним из коллег по литературной работе. Он пришел к нам в геодезическую экспедицию стариком уже, маленьким, щупленьким, всегда улыбающимся.
и принес огромный опыт лесных кочевников. Он ведь сам был уроженец с этой глухой тайги Алданского Нагорья, где мы и занимались картографированием. Но его достоинство было не в опыте, а в человечности. Это был удивительной души человек, воспитанный природой. Мы с ним работали очень легко. Нам не нужно было искать броды через реки, перевалы, проходы к вершинам. Все это он хранил в своей памяти, и мы только пользовались его всеми услугами. Этот неграмотный человек был по существу нашим университетом. Мы учились у него и мужеству, и терпению, и доброте. Мне кажется, что этому человеку я должен был поставить памятник в виде тех книг, которые я посвятил ему. На могиле у Лукиткана стоит теперь этот обелиск, поставленный Федосеевым и его друзьями. Федосееву писателю не надо было придумывать своих героев. Жизненных наблюдений и опыта хватало с избытком. Много раз жизнь наша висела на волоске, и нас выручал не случай, не счастливая судьба, а упрямство и воля. И сколько раз он сам был на краю гибели, сколько раз рисковал, спасая товарищей. О проводниках-эвенках он говорил: «Как благодарен я судьбе, что встретился с ним. Покорение недоступных гор и рек было бы невозможным без их таежного опыта и знаний». «По тайге идешь, а след за тобой ходит», — говорил Эвенк Лукиткан. Геодезисты приходят в неизведанные места первыми, и след их обращается в карту хребтов, ущелий, рек. Они дают имена безымянным перевалам, вершинам, ручьям. Следом за ними идут изыскатели, геологи, строители. Свои первые литературные шаги Федосеев начал в Новосибирске. Нередко у сибирских писателей собираются его друзья и спутники вместе с его первым редактором Кондратием Урмановым. Словом, давайте-ка вспомним о том, как вы хаживали по тайге, по горам, как составляли карты Родины. А ты, Кондратий Никифорович, расскажи, пожалуйста, как Григорий Федосеев разжигал свой первый литературный костер
в «Сибирских огнях»? Редактор «Сибирских огней» Савва Кожевников созвал в клубе бывалых людей. Нужно было как-то разнообразить тематику журнала. И вот многие рассказали интересные вещи. Особенно нам понравился рассказ Григория Анисимовича Федосеева о деятельности геодезистов над большой картой Родины. Много же потом материалов пришлось получать. И эти отрывочки, они были страшно скудные. И из всего этого огромного капитала извлек 12 рассказов «Таежные встречи». Потом Федосеев принес рукопись «Мы идем по восточным ЦР». И первые победы дали мне право его благословить на писательский путь. С Федосеевым я встретился на Кольском полуострове в 30-м году. Мы прошли очень много хребтов, прошли Саянские хребты, работали там 3 года. Далее поехали в Баргузинский, Становой хребет, Джугдырский, Прибрежье на Охотском побережье, а также много очень сибирских рек больших. Все эти участки поручались всегда Григорию Анисимовичу. Больше других гор, пройденных им, Федосеев полюбил Саяны. Здесь, в районе пика Грандиозного, покоится теперь его прах, на перевале, носящем его имя. Удивительные таланты сочетались в этом мужественном и влюбленном в жизнь человеке. Талант изыскателя, следопыта, ученого и литератора. Последним костром Григория Анисимовича Федосеева стали книги. И этот костер негасим.